перед конкурсом дается задание. Вот исходя из этого задания надо придумать было связанное с культурой, связано с этим годом, с годом собаки, но и с нашим Кольцово. Поэтому я вот сначала, у меня вообще сначала придумалась спонтанно девочка, собачка и ангельские крылья. Потом, когда мне сказали, что надо будет еще с Кольцова, у меня появился с той стороны герб нашего поселка. В современном мире достаточно часто мы можем встретить лайки, это социальные сети, какие-то интернет-ресурсы. Таким образом, я хотел показать отношение жителей Кольцова к нашему поселку. Я и мой сын Лев собрались, взяли лопату, обычную столярную ножовку и пошли творить вот это чудо. Заняло это примерно 7 часов времени. Основная сложность была это погода. Было порядка 30-33 градусов мороза. Ну, я сам с морозного края, так что мороз мне не очень мешал. Правда, прохладно было, но все равно это привычно как-то. Мне стало интересно, что я могу сделать, как это получится, и захотелось проявить свои силы и посмотреть, как люди отреагируют, понравится, не понравится. Ну, мне кажется, вышло вполне неплохо, естественно. Новосибирский пединститут заканчивал, худграф. Ну, долгое время работал учителем рисования на художественной школе в области. Хотелось бы, чтобы в каждом следующем году организовывались в точности такие же конкурсы, чтобы было кубов побольше и как-то людей привлекать, возможно, проводить мастер-классы, возможно, профессионалов, архитекторов позвать, чтобы они показали, как делать. Ведь это не очень сложно делать. И желаю всем успехов.